только стол протерла, уже все в пыли, блин. Привет. У меня магическим способом поднялся стол на повестке дня. Распаковка этого чудесного пакета. Приступим, так сказать, анбоксинг, но без боксинг. Потому что мне пришло в пакете. Я подготовилась, у меня есть ножнички. Главное сейчас ничего лишнего не отрезать. Ой. О. Значит, это L-карнитин от Bonafide. Посылка от Bonafide. Я взяла его попробовать на вкус. Ну и вообще попробовать, как он будет себя проявлять на мне. Тут у меня, значит, кола, банан, клубника, киви и еще одна кола. Вот именно сейчас им нужно вывозить мусор, блин. Почему весь сырбор-то произошел? На сайте Bonafide были просто гигантские скидки, просто офигенные. Я, конечно же, не могла пройти мимо и заказала кое-что для себя. И это лосинки. Качество я, естественно, проверю на своей пятой точке, потому что она у меня необъятная. И я что-то, наверное, погорячилась с размером М. Наверное, надо было брать XL. Идем далее. Опаньки! Естественно, там были скидки на все товары, поэтому я взяла еще мужскую футболку. Я надеюсь, что она подойдет. Так как я заказывала перед 8 марта, а скидки были как раз приурочены к этому празднику, ко всем заказам должны были положить какие-то подарочки. Давайте посмотрим, что... Какие же подарочки. Смотрите, у меня новый шейкер. Опять розовый. Ладно, новый шейкер. Как мне не хватало этой штуки. Я ее просто из своего старого потеряла. Вот это реально, это очень приятные подарки. Батончик Бонабар чуть-чуть помят. Спасибо Почте России. Я думаю, это их вина проблема. Малиновый макарон. Будем пробовать. Носочки! Вы гляньте! Боны носочки! Боже! О-о-о! Слушайте, с размером угадали 35-38. У меня как раз 36 размер. Очень было бы, наверное, обидно, если бы у девочки был 43. Ой. Еще L-карнитин. Бананчик. Это притрен? Серьезно? Тропический взрыв притрен. И еще коллаген. И дневник тренировок. Как я люблю подарки! Видите, грудь это не мышца. И ее в качалке не накачать просто так. Вот правда, сам заказ у меня, в принципе, вышел, ну, недорогой. Он вышел где-то на 2 с лишним тысячи рублей. Еще раз повторюсь, что это были скидки, это были очень большие скидки к празднику. И у меня подарков, наверное, на эту же сумму. Это очень круто, реально. Особенно вот шейкер и носочки, это просто бомба. Вы покорили мое сердце. Я бы, конечно, прямо сейчас бы себе попробовала, но это тренировочное питание, его нужно как бы, ну, перед тренировкой принимать. Степень подхода к клиенту. Реально, тут ценные подарки. Это вам не брелочек, либо не магнитик, а реально существенные, нужные, главное, подарки. L-карнитин, коллаген, притрен, дневник тренировок, носки, шейкер, батончик. То есть это просто подарки. Это просто вот от души подарили. И тебе понадобилось срочно выйти. Правильно я предполагаю? Сейчас я, конечно же, примерю лосинки. По поводу доставки. Что до меня, это неделю, 7 дней. Не неделю, 7 дней, 7 рабочих дней. Потому что я заказала 7 марта. Естественно, 8, 9, 10 это выходные дни. Ссылка была на стопах. Потом она шла еще там через Псков, по-моему. Покинула 3000 просто сортировочных центров. 2 сортировочных центра только в моем городе, блин. А у меня город вот такой синький. Да ты вылези из пакета, ты. Я тебя не отправлю в Питер.
Вылези из почтового пакета. Мерить лосинки. Итак, я надела лосинки. По размеру все окей. Excel брать не надо было, все хорошо. Это мой режиссер, он режиссирует все съемки. Это второй режиссер, но он чуть поглавнее, он как главный режиссер. Он тоже контролит все съемки. Все. Ну, вот так.